Написать письмо Деду Морозу, загадать желание у костра 12 месяцев, вдоволь накататься на русской горке и тюбинговой трассе, а еще побывать в первом в России музее наперстков и в мини-деревне для любителей русской бани. Оказывается, все это можно успеть всего за один день. Программа «Тур выходного дня» отправляется в Копейск. Удивлены, но мы удивлены не меньше от того, сколько развлечений готов предложить гостям небольшой южноуральский город. В последние годы он активно меняет свой шахтерский имидж и в том числе развивает туристическую инфраструктуру. Для того, чтобы отлично провести выходные, главное – желание. Если нет возможности отправиться в дальнюю дорогу, всегда можно найти что-то интересное рядом. От Челябинска до Копейска всего 17 километров. Расскажем, ради чего сюда стоит приехать. Ну а начнем с посещения физкультурно-спортивного клуба «Горка». Нам очень понравился слоган клуба «Детям сказка, взрослым детство». Поэтому взяли с собой совсем маленьких туристов. Приключения для них начинаются сразу. С первых минут большинство детей забыли, что приехали к Деду Морозу. Они в восторге от нового друга, живого символа горки – пингвина Тюбы. Он вместе со своей подружкой-морозенком проводит веселые конкурсы. Чтобы попасть в терем к новогоднему волшебнику, гостям нужно пройти через череду забавных испытаний. Особая гордость клуба – вот эта русская горка. Она сделана в национальных традициях. Как и положено, деревянная, высокая, с длинными спусками. Естественно, что ее любят и взрослые, и дети. Поэтому желающих покататься всегда хоть отбавляй. Впрочем, и другие зимние аттракционы придутся по душе любой большой и веселой компании. Рядом расположена заимка Бабы-Яги. Здесь проводят ремесленные мастер-классы, традиционные русские чаепития у самовара, фольклорные праздники. Гостей, конечно же, встречает хозяйка, но не злая, как в большинстве сказок, а добрая. Волшебная печка Бабы-Яги дарит здоровье детям, а чудо-метла исполняет мечты взрослых. Сейчас всех буду воспитывать. Вот так вот. Маме зарплату. Вот так тебе машину, внученька, новенькую. Вот так вот. Ну и куда же в канун Нового года без Деда Мороза? Он принимает посетителей в личном кабинете. Все здесь настолько реалистичное, что снова начинаешь верить в сказку, а руки сами берутся за карандаш, чтобы написать письмо дедушке, попросить у него подарок и сразу же заверить печатью. Этот праздник такой, все, что хочешь, проси. Едут елки домой, на метро и такси. Дед Мороз принесет сказку со снежинками. Новый год пахнет мандаринками. Новый год пахнет мандаринками. Лишь январь с декабрем станут в праздничный круг. В завершении Дед Мороз отводит гостей к волшебному костру, за которым собираются 12 месяцев. Говорят, что желания, загаданные здесь, обязательно сбываются. Со 2 января у нас семейное путешествие будет именно организовано для посещения терема Деда Мороза с семьями. Поэтому, конечно, здесь программа тоже рассчитана где-то на 1,5-2 часа, а остальное катание там будет все зависеть от погоды. Но есть прекрасное теплое кафе, где можно согреться чаем и потом опять продолжить катание на горке. Физкультурно-спортивный клуб работает круглый год. Здесь проводят детские дни рождения, корпоративные праздники, встречают организованные школьные группы. В последние годы люди приезжают не только из Челябинска и Копейска, но и из других городов области. Секрет такой популярности прост. Здесь по-настоящему стараются сделать интересный и незабываемый отдых для всей семьи. Убедившись в этом, мы едем дальше. Следующая остановка опять горки, но на этот раз Бажовские. Так называется центр активного отдыха, расположенный на автодороге Копейск-поселок Бажово.
Для того, чтобы построить профессиональную тюбинговую трассу, сюда привезли тонны грунта. Это только на первый взгляд склон ровный, а на самом деле длиной он 300 метров и с 25-метровым перепадом высот. Пешком такую горку одолеть несложно, но немного раз подряд, поэтому здесь есть подъемник. Тюбинг не требует специальной подготовки и дополнительной экипировки. Вот, собственно, единственное, что нужно. Сам тюб, круглая резиновая камера с усиленным дном и ручками. Специальное покрытие позволяет уменьшить трение и набрать хорошую скорость. Сама камера смягчает удары и снижает риск получить травмы до минимума. Катание на ватрушке можно назвать универсальным развлечением. Здесь нет практически никаких противопоказаний и ограничений ни по возрасту, ни по весу. Отменить катание могут разве что сильные морозы. Обжигающий ледяной ветер делает спуск некомфортным, поэтому бажовские горки работают в ежедневном режиме до минус 20 градусов. В любом случае лучше с собой захватить шарф, чтобы было чем замотать лицо. А для тех, кто все-таки замерзнет, отогреться можно вкусным горячим шоколадом в теплом кафе. В день центр может принять до 1000 посетителей. Сейчас людей гораздо меньше, ведь сезон только начался. Этим, кстати, стоит воспользоваться. Как показывает практика, очереди за тюбами выстраиваются в новогодние каникулы. Несмотря на всю простоту такого отдыха, есть и правила, обязательные для соблюдения. Безопасности мы уделяем особое внимание. Везде стоят инструктора, внизу у подъемника стоят инструктора, наверху встречают инструктора. Помогают правильно сесть отдыхающим в тюбинг, помогают детям также там вылезти из тюба. Для того, чтобы освоить тюб, достаточно всего один раз скатиться с горки, а потом уже сложно остановиться. Каждый раз хочется придумать новую фигуру для спуска, особенно весело съезжать толпой. Для любителей запечатлеть свои приключения на видео, особенно запоминающуюся проездку готовы помочь сделать инструкторы. Кстати, здесь тоже проводят корпоративы и программы для школьников с конкурсами и спортивными соревнованиями. Дату и время нужно бронировать заранее. А мы накатались и вновь отправляемся в путь. Чтобы разнообразить путешествие по Копейску и его окрестностям, мы решили наконец-то заехать в сам город. Интересной нам показалась местная швейная фабрика. Уверен, мало кто знает, что такое диджитабулизм. Оказывается, на профессиональном языке так называется коллекционирование наперстков. Ну а здесь, на Копейской швейной фабрике, несколько лет назад открылся первый в России музей наперстков. Его экспозиции позавидует любой диджитабулист, ведь в ней более 1500 редких предметов. Открыл музей в 2012 году директор фабрики Владимир Малиновский. Он рассказывает, что свою коллекцию начал собирать практически с нуля. В его семье нашлось всего 5 металлических наперстков. Сейчас в экспозиции колпачки из золота, серебра, бронзы, фарфора, дерева, стекла, кости и других материалов. Данный наперсток привезен из Англии в Америку, из Америки уже к нам на Урал. Это серебро, ручная работа, ювелирное изделие с 8 рубинами. География почти весь мир. На витринах наперстки, сделанные в 70 странах мира. Их Владимир привозит из путешествий, заказывает в интернете, обменивается с членами Всемирного клуба коллекционеров. Некоторым экспонатам более 100 лет. Вообще же, по мнению историков, наперсток – один из первых 10 предметов, сделанных первобытными людьми наряду с каменным ножом, гребнем, скребком, иглой. Ничем нельзя было протолкнуть через 2 шкуры костной иглой жилу, кроме предмета, который на сегодняшний день мы называем наперстком. Это был камушек или палочка какая-то, но он использовался для проталкивания иглы, поэтому это очень древнее изобретение. Здесь же гости узнают, что изначально наперсток имел вообще другую форму. Есть мнение, будто обручальное кольцо появилось благодаря этому предмету быта. Владелец коллекции может бесконечно и очень интересно рассказывать о своем увлечении и об истории наперстка. Тем более действительно есть на что посмотреть, несмотря на крошечные размеры экспонатов. Они объединены в тематические разделы по странам, эпохам или событиям. Есть даже персональные наперстки, посвященные известным людям или персонажам. В общем, если будете в Копейске, рекомендую посетить швейную фабрику. Во всем мире всего несколько таких музеев.
Еще одно место, в котором обязательно нужно побывать, находится на границе Копейска и Челябинска. В наших программах мы уже не раз рассказывали о таком виде активного отдыха, как русская баня. Но меня удивил размах, с которым здесь подошли к организации досуга. Это настоящая мини-деревня для любителей попариться. К услугам гостей сразу 10 бань. У каждой свое название и неповторимый интерьер. Они рассчитаны на посещение от 6 до 16 человек. Но, как мне показалось, в самой большой, Суворовской, может одновременно поместиться чуть ли не 50 человек. Двухэтажный сруб, огромная обеденная зона, комнаты для отдыха, сауна, бассейн и хамам. Возможно, где-то на Южном Урале есть что-то похожее, но мы до сих пор не видели. Кроме самих бань, здесь собрано все, что может удивить и порадовать гостей. Например, чан с горячей водой, который называется «конек-горбунок». После погружения из морозной зимы в 40-градусный кипяток чувствуешь себя абсолютно новым человеком. Схожие ощущения испытываешь после проруби. Кстати, среди недели здесь собираются моржи, купание в водоеме и час в бане любителям экстрима предоставляют бесплатно. Особая гордость суворовских бань – сотрудники. Профессиональные парильщики регулярно участвуют и побеждают в соревнованиях на уровне Уральского округа. И, конечно, знают все об особенностях русской бани. Дубовые веники, очень удобно ими работать, накладывать пар на тело и захватывать пар во время парения. Березовые веники, там много дегтярных свойств, то есть березовым веником лучше делать протирки, но ими тоже парить можно. Мы любим парить все-таки дубовыми. Пихтовые веники у нас замороженные, и ими мы как обкладываем лицо, чтобы во время парения гость себя чувствовал комфортно. Парильщик работает с клиентом от 20 до 40 минут. Это может быть как классическая программа, так и авторская методика. Есть у нас сейчас парение с клюквой. То есть в клюкве есть фруктовые кислоты. Они идут как скраб. И вот эти фруктовые кислоты питают тело, витаминизируют. В продаже всегда огромный ассортимент не только веников, но и других банных аксессуаров. Это масла, бальзамы, фитосборы. Нам очень понравилось, что кроме традиционных мангальных зон, в суворовских банях есть своя кухня. Выбор блюд большой и цены не кусаются. В нескольких домиках предусмотрены даже спальни, можно остаться на ночь. После нескольких часов оздоровительных процедур уезжать отсюда и правда просто лень. За 3 года работы комплекс стал одной из визитных карточек региона. Сюда приезжают не только из соседних городов, но и из-за границы. Например, одновременно с нами в соседней бане отдыхали американцы. Похоже, им, как и нам, понравилось здесь. И все-таки сложно придумать что-то лучше, чем баня в завершении насыщенного дня. У нас этот выходной получился именно таким. Физические упражнения на свежем воздухе, прогулки, познавательная экскурсия. При этом мы успели рассказать далеко не обо всем, чем Копейск может быть интересен туристам. Так что не исключено, что вернемся сюда еще. А теперь посчитаем наши расходы. В этот раз не будем учитывать бензин. Уехали от Челябинска мы совсем недалеко. Семейный тур в гости к Деду Морозу в физкультурно-спортивном комплексе «Горка» стоит всего 350 рублей с человека. Катание на русской горке – еще 100 рублей. Час активного отдыха на тюбинг-трассе обойдется в 300 рублей. Цена входного билета в музей наперстков чисто символическая: детский – 30 рублей, взрослый – 60. В зависимости от вместимости и комфортабельности суворовские бани стоят от 600 до 2800 рублей в час. В итоге у нас получился суперэкономный тур выходного дня – около 1000 рублей на человека. Так дешево и в то же время интересно мы еще не отдыхали, так что очень рекомендуем съездить в Копейск.